Две финочки от Мартини. Ну, как финки, это скорее филейные ножи или рыболовные. Вот это вот, то, что поменьше, я ее несколько лет с собой возил. Это вместо кухонного ножа у меня там, если надо тонко там продукты нарезать, какие-нибудь овощи, фрукты, прям очень удобно, мне нравилось. И недавно подсел на копченое мясо одно, а его нарезать, вот это самая удобная форма. Купил такую большую версию, здесь всякие красивые подписи, Мартини туда-сюда, и прямо вот удобно им такие тонкие слайсы мяса нарезать. Нержавеечка на клинке, по продуктам самое то, ни ржавчины, ничего не боится.